Det snör idag. И то, что сейчас вы сказали. Det är snow idag. То есть нужен? А почему не нужен? Но это идет уже как глагол. Абсолютно правда. А, А если тогда будет про дождь? Сегодня идет дождь. det regnar idag. Det regner. Regnar idag. Еще раз. Сегодня идет снег. Det snör idag. Сегодня идет дождь. Det regnar idag. Все круто.